будем <связываем> делать. Так а как насчет звания? Вы под офис звания, не это? А кто-то знает, а где офис звания? Там, каталог... там, где он, он, реально Ты Ты знаешь, он реально есть. Ты знаешь? Ну, нет, ну, тебе не его он никто не знает. Так, Сон, Сон, а дайте кто-нибудь это... Пожрать. Денег кто-то может там жить?

Ну сейчас, Трудовую свою да. О, давай, трудовую. У меня ни хера нет, понимаете? Не-не, подождите, чтобы все вместе, ну... Закрылась. Я пока yeah. не Чай разлили, блин. А главное перевернуть. перевернул. да? вот не тот. Да конечно, но это так переверни. Да ладно. Вау. Я просто прошлогоднее. ты прочитай, что написано. Не, не, не. На той стороне. Нет, переверни. Да, трудовая, не видно, да, что? что это трудовая. Давай еще раз А нормально, И Нам, нормально нам нормально. бы хоть видно? по такими бумажечками дали, даже такими не дали. Да. А Верховная Рада у кого-то есть, чтобы еще сверху. Я а вон Давайте здесь еще сверху бросим, сейчас Верховную Раду. <плес> Нет, подожди, чтобы А, я чуть -чуть, да. Вот. Да. так чуть-чуть, подожди. Да, пускай. пускай. Ну, а мы обычно Мартышка, Шановні колеги, просто до інформації. Ми переговорили з вашими лідерами, так би мовити, і вирішили, що ми раніше переговорити. Я Юрій Луканов, голова незалежної працівники. Ви переговорили з Настю і вирішили, що ви відправили СМС по вашому керівництву, яке обіцяло сьогодні вас поставити на. Ну, власне, допустити вас до роботи, вона цього всього не виконало. І е, ми попередили, що ми, якщо, е, вони, власне кажучи, попередили з нашою, з нашою парадою, якщо е, не будуть допущені люди до роботи, то ми о 11 годині викликаємо міліцію. Зараз ми викликаємо міліцію. Олексій, напевно, це Олексій, е, наш юрист, він викликає зараз міліцію. Як будуть розвиватися події, будемо дивитися. Далі. Ми з вами.

да. Да. Ну да. что, я можно соберу этот суп поем. <реклама> ну, а ты тоже с этим сахаром да? <реклама> А с чем? Ну без чая что самое интересное. Ну вот чай же хочется реально. <реклама>

А ты начинаешь побивать? Да, Я встретил.